Власне, знайомтеся, герої України, командир роти 79-ї бригади. Валерій Чебіняєв, гість нашої студії. Доброго ранку, Валерій. Доброго ранку, Доброго ранку. вітаємо вас ага. з нагородою. Скажемо, от Валерій зайшов, дуже скромно поклав. Поклав нагороду. Ну, показуйте, будь ласка, вашу нагороду, яку вчора вручив вам президент. Ми це бачили. Вся країна бачила це в прямому ефірі. Так, ми, ми можемо це поки трошки піднімаємо, покажемо. Покажу. Там дві зірки. Розкажіть, чому дві зірки? Можливо, не всі знають. Ми з вами трошки спілкувалися поза лиштунками. Mm, розкажіть, будь ласка. Дві зірки. Одна зірка на породну форм, форму одягу одягається, а друга на повсякденну форму mm. одягу. А, та що більше це на парадну? Yeah, на... Та, що менше на а та на повсякденну форму одягу. Ага. Коли вчора на марші незалежності ви почули своє прізвище, це для вас справді було абсолютно несподівано. Ну, це було дуже неожиданно mm -hmm. і я, чесно говоря, був немножко в ступорі, в шокі, mm -hmm. ну, в хорошому смысл цього слова. І коли мені вручили, я ще стояв, але ну, не мог повірити, що це вручили. Mm -hmm. Потім уже пройшов парад і вже поздравляли, задавали. Я ну, ще не можу нормально відветити. На... Немножко такой был а шок. А дружине вообще зателефонували уже? Да, Чего конечно. она набрала? Она набрала, все увидела по телевизору, в, в интернете. Для нее тоже это было неожиданно? Да, очень неожиданно, даже расплакалась. А она сейчас нас смотрит? Да, смотрю. А как зовут жену? Жену зовут Оксана. Ну, вы можете ей сказать сейчас несколько слов, если хотите. Ну, то я уже про это сам скажу. Это сам. С... Оксана, да. а я вам скажу, мы очень гордимся вашим мужем. Спасибо вам большое за то, что... Мы, мы гордимся каждым героем. Валерий, у меня два вопроса. Во-первых, если вы скажете, что вот это, это парадный, да, вариант, это, почему вы, почему вы сегодня без нее, или вы еще... я вы еще как бы не, не, привыкли, не привык к этому. Привыкли. Я понял, что после эфира, думаю, надеемся. А что он президент сказал? Президент сказал спасибо, он во-первых поблагодарил и что очень было приятно, что говорит, не в обиду там другим бригадам, но сказал это моя 79 и это очень было приятно за бригаду, за всех тех солдат, за тех офицеров, которые служат в этой бригаде. Ну, услышать это от президента это ну, очень приятно, я не знаю как это словами передать. Отметил всю бригаду, действия. То есть не зря mm -hmm. два с половиной года воевали, не зря отстаивали свои права, свои позиции. Ну. Валерий, вы кадровые военные, и я думаю, вы видели не один парад и марш на залежности вперше в Украине. Как-то поменялись? Mm -hmm. Что изменилось? Что вы вчера чувствовали? Что вы увидели, что было впервые и не так, как раньше? Ну, скажу, что это был, наверное, самый душевный, что ли, парад это был. Такого еще... Если раньше он как-то был сухо по военному, прошлись, все там, и на этом все как бы закончилось, а сами в этом параде вообще и новая форма одежды, и новые изразки оружия, и что самое такое неприятное, неожиданное было, когда вышли ветераны АТО, промаршировали. Что, как сказал один человек, он говорит, я увидел у них блеск в глазах, mm -hmm. и это было очень приятно, аж так за сердце так схватило, и приятно было. Это парад такой был, не знаю, это настоящий был парад такой независимости. А я еще знаю, что вы не спите фактически. Никогда у вас очень ночью, я говорю сейчас ночью, днем, конечно же, нет в принципе возможности. Я, я хочу о чем спросить: вам удалось выспаться? Или все-таки волнение тоже мешает здесь, в Киеве? В... Больше чуть поспать? Здесь немного получилось поспать немного, но 4 часа это очень даже много. И mm -hmm. не знаю, за два месяца от этих хорошо выспался. Скажите, пожалуйста, ну вот вручают награду Героя Украины за, за заслуги. Мы знаем, что действительно очень много достойных ребят на фронте. И мы знаем, что у вас много историй. Ваши, ваши побратимы, ваши, ваши друзья по, по, по бригаде рассказывали о том, как вы спасали людей прямо во время боя. Можете рассказать нам эти истории? Ну, одна из историй. Горел танк и надо было на, выехать на высоту и забрать оттуда танкистов, потому что их дальше начинали и крыть, скажем так, и ЗУшка их крыла, и противотанковые комплексы били. Ну, уже танк горел, я не знаю, почему они так делали, но продолжали бить, они были на открытой местности, их надо было срочно забирать оттуда. Ну, мы проехали, не один, а там со мной еще были мои подчиненные. Проехали, забрали, они ну, вообще очень были рады, они просто не ожидали, они думали уже там их пробегать. Да, думаю, ну, как предательство, ну, думаю, предали их, mm -hmm. ну, проехали, они вообще очень, говорят, ну, не ожидали просто, что проеду так, ну, это уже после того. Там эмоции были, давай быстрее, давай, давай, там, ну, это уже потом мы немножко отошли уже, mm -hmm. поставили чая на костер, там, и так разговариваем так душевно. Там, я, ожидали, что проедете уже, все, уже не знали, что делать, уже думали уже бежать, а куда бежать, не, не знали. Короче. Валерий, вы с первых дней находитесь в, на в, в войне и вы с момента вторжения агрессии в агрессора в Крым. Расскажите, что для вас изменилось за это время? Ну, скажу, что поменялось очень много. Во-первых, мышление армии поменялось, и Самое главное, армия имеет опыт, имеет уже знания, как делать, как, как бить врага, как отстаивать свои позиции, как даже наступательные действия вести. То есть уже армия достигла, скажем, того уровня, который она должна была, угу. должна была иметь с самого начала. А, Валерий, что вы скажете украинцам? Чего пожелаете вот 25 й -го годовщине независимости? Наверное, пожелаю... Веры больше в себя, в веру в государство и верить в свои силы и вот верить. Вера ⁇ это самая, наверное, вера надежда ⁇ это два таких самых клочка, которые нам помогли выстоять в 2014 году и помогут, думаю, и дальше. Валерію від себе хочу побажати від цієї команди сніданку витримки і мужності сказати вам дякую за те, що ви у нас є. Кожному герою України кажемо, дякую кожному солдату, кожному військовому, який зараз знаходиться на тимчасово окупованих територіях і захищає мирних українців. Дякуємо, ми кажемо таким чином. Ми починаємо знайомити вас із нашими героями України. Україна має своїх героїв сьогодні. Наш гість Валерій Чебіняєв, герой України. Командир роти 79-ї бригади, герой України. Ну тепер я думаю, що можна вдягати, і треба треба звикати. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами. Бажаємо Дякую. успіхів. Перемоги нам усім. Віра, надія, це найголовніше. А любов у вас є це також дуже приємно. Усім бажаємо слід.